если вы являетесь резидентом ЕС и получаете доходы в ЕС и платите налоги на территории Евросоюза. Но самое главное, это стабильный, подтвержденный доход. Также можно запрашивать ипотеку для аутоному. Единственное, что нужно показывать доход больше одного или двух банков, 2 лет. Для разных банков разные условия, но минимум 1 год нужно проработать как аутоном. И, конечно же, банки учитывают ваши расходы, да, то есть если у вас другие кредиты, если у вас, например, аренда, да, то есть вот эта вот долговая нагрузка, она тоже учитывается. Но самое главное, чтобы был стабильный доход и подтвержденный, и либо на территории Испании, либо на территории Евросоюза, в экономически стабильных странах. Vale, gracias. Siguiente. Следующий вопрос. Могут ли иностранцы получить ипотеку в Испании без испанского гражданства? ¿Pueden los extranjeros conseguir una hipoteca en España si no tienen nacionalidad española? Sí, por supuesto. Sí. No es necesario tener nacionalidad española para solicitar una hipoteca. Muchos bancos trabajan con clientes extranjeros también. Lo más importante es demostrar, como lo repito otra vez, unos ingresos estables y tener unos fondos, unos ahorros para la entrada. ¿Vale? Да, клиенты могут получать ипотеку, даже если не имеют национальности, гражданства испанского. Опять-таки повторяется, что тут нужны доходы, подтвержденные доходы, и нужно стабильный доход, легальный статус, резиденция в Испании либо на территории Евросоюза, и первоначальный взнос, то есть накопления, да, которые необходимы для первоначального взноса. Плюс, конечно же, нужно не забывать, что к стоимости недвижимости мы всегда добавляем примерно 13%, ну, об этом мы позже поговорим, это на налоги на оформление ипотеки. Vale. Pero es más complicado conseguir hipoteca si no eres residente de España o pueden conseguir igual que tener mismas condiciones o diferentes condiciones tienen. No, sí es posible. A ver, muchos bancos ofrecen hipotecas a no residentes también, ¿vale? Normalmente en estos casos los bancos financian entre un 60 o hasta máximo un 70% del valor de venta de la vivienda, ¿vale? Por lo que los clientes en ese sentido se les pide siempre un poco mayor de aportación de ahorro para dar la entrada y tener para el dinero para los gastos también, que es un porcentaje que está entre un 10 y un 12%, ¿vale? Pero sí, en general no es complicado, ¿vale? Tampoco no es complicado. Hay bancos aquí en España que sí otorgan financiación. Entonces, 60 o 70% pueden financiar. Serían ¿Y rangos. para residentes? Para residentes se puede llegar hasta el 95%. Hasta el 96%. Es una ventaja importante, sí. Важный момент, что для нерезидентов Испании банки, как правило, максимальное финансирование, которое дают, это 60 и максимум 70%. То есть вам нужно иметь накоплений на первоначальный взнос 30-40%. Ну, лучше 40%, конечно, чем 30%. Плюс расходы на налоги и оформление, это еще 13%. То есть нужно иметь 53% для того, чтобы получить ипотеку, чтобы гарантированно получить ипотеку. Вот. А если мы говорим про резидентов Испании, которые платят налоги здесь и декларируют свои доходы здесь, то финансирование для них может доходить до 95%. То есть 90% мы можем добиться финансирования, а 95% это в случае, если вам меньше 35 лет. 95% de financiación si tienes menos que 35 años, ¿verdad? 36 años, menos de 36 años. 36, да, извиняюсь. Если вам меньше 36 лет, то тогда вы можете рассчитывать до 95% финансирования вашей ипотеки банком.
Vale, gracias. Eh, Tercera pregunta. Третий вопрос. Можно ли получить ипотеку без резиденции в Испании? То есть мы сейчас немножко повторяемся, но на всякий случай, раз уж мы подготовили эти вопросы, мы на него тоже ответим. Si es posible, muchos bancos, si puede conseguir hipoteca sin residencia en España. Vale, hemos hablado de sin nacionalidad y Sí. ahora sin residencia. Vamos a repetir un poquito, pero... Sí, sí, sí que pueden, ¿vale? No todos los bancos, pero sí que lo pueden hacer, ¿no? Residentes que no sean residentes aquí dentro de la Unión, sí que pueden solicitar. Es lo que hemos dicho antes, y que un poquito financian máximo hasta un 60 o un 70%, ¿vale? Pero sí que pueden, siempre que demuestran unos ingresos demostrables que tengan sus liquidaciones y sus pagos al corriente y que no tengan mayor endeudamiento. ¿Por qué es de esa manera? Porque al no ser residentes, los bancos españoles entienden que ellos ya tienen su primera residencia en su país de origen. Y entonces, igual que aquí a un español en España, cuando es una segunda vivienda, no le financian máximo hasta un 80%, porque se considera segunda vivienda. Entonces, en ese caso, a los no residentes se les da un máximo de un 60 a un 70%, por ese sentido, porque ellos ya tienen su primera vivienda en su país de origen. Угу. То есть можно получить ипотеку не резидентам, но так как Испания понимает, что это не ваше основное жилье, поэтому финансирование составляет всего 60-70%, потому что это не основное ваше жилье. Так как и в обратном случае, если вы живете и ваша основная страна проживания это Испания, и это ваше первое жилье, то тут, конечно, больше шансов получить финансирование больше, вот до 95%, как мы сказали ранее. Понятно, что будет более строгая проверка документов. Документы нужно будет перевести официальным присяжным переводчиком на испанский язык. Ну и более высокий первоначальный взнос. Sí, es correcto, ¿no? Que hay que presentar documentación y toda documentación tiene que ser traducida. Traducida a castellano, exactamente, tiene que estar todo traducido, ¿vale? Vale. ¿En castellano o en inglés? Lo aceptan, algunos bancos también lo aceptan en inglés. То есть некоторые банки могут принять ваши документы на английском языке, но лучше, конечно, все перевести официальным судебным переводчиком, присяжным переводчиком на кастильяно, на испанский язык. Vale. Какие банки оценивают доход людей, которые работают удаленно на иностранные компании? ¿Qué bancos pueden dar hipoteca para nómadas digital, por ejemplo, que trabajan para empresas en otros países? ¿Qué bancos? Hay bancos que pueden Sí, dar. sí, sí, claro, sí, sí hay bancos porque si se le considera trabajadores que tienen unos ingresos y se prestan un trabajo como autónomos o trabajadores por cuenta ajena para una empresa y que les permite o les autoriza a trabajar de manera digital o autónoma o nómada, en España sí hay bancos que conceden hipotecas, sí. Y no se les considera como no residentes, se les considera como residentes, por lo cual pueden llegar hasta un 95%. То есть получается, что если вы работаете на иностранную компанию, но свои доходы декларируете в Испании, платите налоги в Испании, то в этом случае вы можете тоже претендовать на ипотеку. И здесь мы говорим о 90-95% финансирования, которые можно получить, но в случае, если вы здесь являетесь налоговым резидентом. То есть это основная масса цифровых кочевников на сегодняшний день, которые получили резиденции с необходимостью открыть автоному на территории Испании. Соответственно, они платят налоги и имеют декларации здесь. Сейчас следующий вопрос как раз-таки будет про автоному, поэтому разберем немножечко подробнее. Sложнее ли получить ипотеку, если вы autónomo? ¿Es más complicado conseguir hipoteca si eres autónomo? O, No necesariamente es más complicado o más difícil, simplemente que los bancos suelen pedir un poco más de documentación, ¿vale? Normalmente ellos quieren
que se demuestre una actividad laboral de al menos de 1 año, 2 en algunos casos, en algunos otros bancos hasta 2 años tener una actividad, que tengan declarado todos sus impuestos y que presenten movimientos bancarios donde se ven sus ingresos reales y actuales. Es lo que suelen pedir. Un poquito más de documentación, pero no es tan complicado. Vale, y un poquito más del tiempo trabajando, ¿no? Como Sí, autónomo. a partir de 1 año y medio, algún banco 2 años, pero ya lo ves. También es importante que hay bancos que aceptan una vinculación, que trabajen con ellos un tiempo, Ah, sí. o 6 meses u 8 meses, son autónomos y normalmente suelen pues hasta preconceder la hipoteca. Es decirle, mira, tienes la hipoteca, aunque no me la pidas, te la doy. Vale. Значит, мы говорим о том, что если вы зарегистрированы как автоному на территории Испании, ипотеку получить возможно. Немного сложнее, чем если бы вы работали по контракту. В чем сложности? Просят немного больше документов и минимум 1 год, чтобы вы проработали как автоному. Некоторые банки просят 2 года, да, но тут важно понимать, что нужно иметь при этом годовую декларацию уже, да, а годовая декларация у нас появляется в апреле, в мае месяце. Es verdad que hay que presentar renta, y renta ya tenemos en abril, mayo, ¿no? Por Sí, el eso, próximo mes estamos ya en campaña de la renta. La renta siempre es a un año después. O sea, ahora vamos a hacer la campaña de la renta del año 2025. La renta es un documento muy importante porque allí se ve la situación personal, soltero, casado, si tiene hijos, si tiene incluso una hipoteca y no nos lo ha dicho, si tiene manutención, hijos a cargo, si vive de alquiler, es muy importante. Entonces es importante que un autónomo todos los años haga su declaración de la renta. то есть обязательный документ и самый важный документ, по которому банки сразу видят, если у вас иждивенцы, да, если у вас другие кредиты, сколько вы зарабатываете, сколько вы у вас остается после оплаты всех расходов, например, там аренда офиса, например, ну, то есть чистый доход ваш. Этот документ — это рента. Рента за 2025 год, вот сейчас она в процессе выпуска, да, и она появится у нас, у вас в апреле-мае 2026. Соответственно, лучше, чтобы вы, например, целый год 25-й, да, когда вы оплачивали налоги и подавали декларацию, за весь год вот этого будет достаточно, в принципе, для банка, для того, чтобы вам дать ипотеку, рассмотреть вас для финансирования, да, но документ о налогах, расходах и доходах за предыдущий год у вас будет только в апреле или в мае. Соответственно, у вас пройдет год и 4 или год и 5 месяцев перед тем, как запрашивать ипотеку, потому что без рента практически невозможно. Ну, естественно, банк попросит налоговые декларации, квартальные отчеты, банковские выписки, и некоторые банки только рассматривают автонома для того, чтобы дать ипотеку, те, у которых прошло уже 2 года с момента открытия. Но есть банки, которые рассматривают и через год после открытия автонома. Ну, и как я уже выше сказала, что года здесь недостаточно, пройдет год и 4 или год и 5 месяцев, даже если вы начнете декларировать ваши доходы там, с января. Хорошо, с этим, я думаю, что понятно. Так, следующий вопрос. Siguiente. Какой минимальный доход обычно требуют банки? ¿Qué ingreso mínimo piden los bancos? No existe un ingreso mínimo, ¿vale? No suele ser un ingreso mínimo. Se entiende que aquí en España, pues el salario mínimo en España está en 1.269 a partir de este año, ¿vale? En teoría, todo trabajador tiene que tener una jornada completa, sí, pero no existe un ingreso mínimo, ¿vale? Los bancos analizan más la relación entre los ingresos del cliente y la cuota que se les va a quedar a pagar de la hipoteca. Generalmente la cuota no debería superar entre un 30 y un 35% de sus ingresos mensuales.
Un 30. Ujú. La mayoría usa un 35%, ¿vale? Se extiende un poquito. Pero no debería superar eso la cuota de la hipoteca que se le quedaría a pagar. Voy a traducir. Э, Нет минимального дохода, который требуют банки. Да, минимальный доход в Испании сейчас он составляет 1269 евро в месяц. Самое главное, чтобы месячный платеж, ежемесячный платеж, который будет выходить у вас по ипотеке, составлял не более 30% от вашего дохода, да, за минусом расходов, естественно. Вот, поэтому банки не устанавливают фиксированный минимальный доход, но будут смотреть на соотношение дохода и будущего платежа по ипотеке. Вот, обычно считается, что платеж по ипотеке не должен превышать вот 30-35% ежемесячного дохода. То есть, если мы говорим про платеж по ипотеке в 1000 евро, то ваш доход должен быть примерно 3000 евро. То есть это доход, с которого вы платите налоги, официальный доход, который вы показываете. Pues entonces, si por ejemplo hablamos que cada mes tienen que pagar hipoteca 1000 euros, Ujú. necesitan ganar 3000. Exacto. 3.000 Vale. euros, un 30%, sí. Ujú. Ну, примерно так. То есть 30%, не больше 30-35% ежемесячный платеж должен составлять от ваших доходов. Если у вас 2 члена семьи, да, и там муж с женой, да, вы работаете, то будут считать совокупный доход. Vale. ¿Y как банки рассматривают платежеспособность клиента? ¿Cómo analizan los bancos si el cliente va a poder pagar? Hay varios factores que analizan los bancos. Pues uno es los ingresos estables, como hemos dicho, siempre los ingresos. Si tienen otros préstamos, otro nivel de endeudamiento o capacidad de pago, ¿vale? El número de la unidad familiar de las personas que componen la unidad familiar, padre, madre, hijos, los que sean, es importante por eso allí el documento de la declaración de la renta, ¿vale? Y la estabilidad laboral, ¿vale? Toda esa información determina que el importe de la hipoteca se pueda asumir el riesgo cliente de una forma segura. ¿Vale? Eso es lo que analizan los bancos. То есть банки анализируют ваш ежемесячный доход, ваши существующие кредиты, которые у вас есть, ну, возможно, у вас уже есть какая-то ипотека или кредиты вы брали, количество членов семьи и иждивенцев и стабильность вашего дохода. Потому что если мы говорим, например, про аутоному, им важно понимать, что вы всегда стабильно получаете доход. Не раз в полгода, раз в 3 месяца вы получили какие-то большие суммы, да, а в оставшиеся месяцы ничего. Лучше показывать так, что у вас стабильно какой-то, допустим, средний доход, чем такие скачки в доходах. И иногда много, и иногда ничего. Поэтому вот эту стабильность банки, конечно, анализируют. Плюс еще забыла уточнить, перевести, то, что банки обычно лучше относятся и проще выдают кредиты, если вы получаете доходы в этом же банке. То есть ваша зарплата, либо ваш Seguridad Social прикреплен к этому счету в этом банке. То есть, например, как минимум месяц, и, например, если у вас прошло 6 месяцев, например, в том же самом Инк, если вы открыли счет, и туда приходит ваша зарплата, либо ваши доходы, да, как аутоному, с которых вы платите налоги, то банк вам сам будет предлагать ипотеку. Понятное дело, что нужно все документы тоже правильно подготовить, но скорее всего, в этом банке вам и дадут ипотеку. Но, опять-таки, если мы говорим, например, про ББВА, там тоже очень многие приезжающие, да, и новые резиденты испанские, цифровые кочевники и так далее открывают счета, то с ББВА я бы не связывалась, например. Это просто из практики. Estoy explicando que si tienes la cuenta bancaria en un banco, por ejemplo, INC, ¿no? Ujú. ING, ING. más posible que ING te va a dar hipoteca. Pero Exactamente. eso sí hablamos de ING, por ejemplo, BBVA, eso ya así como Ahí sí, así. complicado. Por Pero eso sí, primero hay que elegir banco que mejor para este cliente, para su situación, y empezar a
¿cómo decir? Vincularse es ingresar su nómina o ingresos, es vincularse con esa entidad. Y esa entidad, pues, con esa vinculación valora mucho más a un cliente cuando vaya a solicitar una financiación. A que no tener cuenta ni tener ningún tipo de vinculación, pues el banco puede estudiarlo porque un banco no necesariamente tienes que ser cliente para optar por una hipoteca, pero te estudia de otra manera. Вale. То есть, как говорит Хуан Карлос, в банке, в который приходят ваши платежи, да, и банк, который с вами уже знаком, да, уже не один месяц вы, например, переводите туда зарплату, да, или доходы, он вас будет рассматривать под другим углом. То есть, конечно, если вы обратитесь в банк с нуля, где у вас не было еще до этого счета, они, конечно, тоже будут рассматривать ваши документы, но немножечко по-другому. То есть тут меньше плюсов, да, будет для вас. Но я бы рекомендовала сначала изучить ваши документы, понять, какой банк вам лучше подходит, и после этого уже открыть там счет и начать свою историю с этим банком, который вам изначально подходит, потому что не всегда это может быть ИНХ, потому что ИНХ не работает, например, с нерезидентами. Но с резидентами, с цифровыми кочевниками работает прекрасно. Вот, то есть все равно всегда нужно начинать с проверки документов. И уже определение стратегии, и дальше уже идти к вашей ипотеке уже осознанно, да, и совершая правильные шаги, последовательность шагов. Хорошо. Vale, siguiente. Почему банки чаще всего отказывают в ипотеке? ¿Por qué los bancos pueden denegar hipoteca, no darte hipoteca? Vale, primero hay que tener en cuenta que cada banco tiene su política de riesgo. En general concede préstamos, pero cada banco tiene su política afianzada o determinada para según qué perfil de clientes, ¿vale? Pero normalmente, en general, suelen ser los que no tienen los ingresos suficientes, ¿vale? O difíciles de demostrar. También, si están muy sobreendeudados, si tienen demasiadas deudas, también es un factor que influye en el momento de denegar una solicitud. Si no tienen los ahorros suficientes para la entrada, también suele ser también un factor importante porque hay que tener, dependiendo o el 95 o el 90, lo que nos conceda el banco, tener el dinero para los gastos. Si no se tiene el ahorro, pues el banco no suele conceder. Puedes tener un perfil muy bueno, pero si no tienes el dinero, el ahorro para esos gastos, no te conceden la hipoteca. То есть самые частые причины отказа в ипотеке – это недостаточно подтвержденный доход, то есть доход, который вы не можете подтвердить официально, высокая долговая нагрузка, то есть какие-то кредиты, да, которые у вас часть этого дохода съедают, да, и слишком, например, короткая налоговая история, то есть не прошло, вот про что я говорила, да, не прошло, например, года с момента открытия автоному, или если мы говорим, что вы работаете, например, по контракту в Испании или по контракту в другой европейской стране, то должно пройти, в некоторых банках они просят 6 месяцев этого контракта, в других банках просят 8 месяцев, чтобы прошло с начала работы. И, конечно, один из моментов, когда могут отказать в ипотеке, это отсутствие достаточного первоначального взноса. То есть если у вас не хватает денег на первоначальный взнос, конечно же, вам ипотеку не одобрят. Ну, иногда, конечно, бывает такое, что решение банка связано с политикой конкретного банка. То есть какие-то банки отказывают просто потому, что ты русский, не хотят даже рассматривать документы. Но мы, естественно, предварительно для каждого клиента мы подбираем тот банк, который подойдет в конкретно его ситуации. Хорошо, если какие-то вопросы появляются, вы, пожалуйста, их пишите, потому что мы можем что-то упустить, что-то о чем-то не договорить, да. Пишите ваши вопросы, оставляйте, и будем отвечать после того, как разберем наши заранее подготовленные вопросы. Vale, seguimos. Принимают ли банки доходы из других стран или в другой валюте?
Los bancos pueden dar hipotecas si los clientes que tienen dinero que viene dinero de otros países y en otra en divisa. Que, por ejemplo, ¿en qué monedas pueden dar hipotecas si que tienen, am, por ejemplo, ganancia no tienen ganancia en euros? A ver, muchos bancos sí que aceptan ingresos del extranjero, pero sí, mayoritariamente sí son en euros o en dólares, ¿vale? En otras maneras no, pero sí en euros y en dólares puede ser. Lo importante es que esos ingresos sean estables, ¿vale? Y estén correctamente documentados, ¿vale? Pero sí que aceptan. Que también si hablamos de primer pago, ¿no? De, por ejemplo, 30-40% de primer pago, este dinero tiene que ser justificables también, que Tiene que estar justificado de dónde proviene. Si con que lo tengan ingresado en una cuenta bancaria está demostrado, porque se entiende que el banco anterior o el banco donde está el dinero ingresado ha pedido una justificación de ese dinero, ¿vale? Pero sí tiene que estar demostrado totalmente justificado ese dinero. То есть банки могут дать ипотеку, если вы зарабатываете в другой стране или в другой валюте, но если это будет экономически стабильная страна и экономически стабильная валюта. То есть мы говорим про доллары и евро в данном случае. И тут еще один момент, про который я забыла уточнить, вот про первоначальный взнос, если мы говорим там про 30-40% первоначального взноса, этот первоначальный взнос у вас должен быть уже на счете в этом банке, и он должен быть официально подтвержден. То есть нужно понимать, откуда эти деньги взялись. Тут у нас Blanqueo de Capital, получается, очень все под лупой рассматривается отмывание денег, да, и отбеливание денег. Поэтому эти суммы, которые у вас есть на первоначальный взнос, они тоже должны быть подтверждены. Ну, например, вы продали недвижимость в своей стране, или гараж, или дачу, да, у вас будет документ о продаже, чтобы было понятно, с какого они счета приходят, да, со счета, например, покупателя, либо с вашего личного счета в другой стране. То есть все это должно быть прозрачно и понятно, откуда у вас взялась эта сумма на первоначальный взнос. И última pregunta que he preparado para ti es ¿cuánto tiempo necesita para conseguir hipoteca? То есть сколько времени занимает получение ипотеки? Bueno, desde el principio de la solicitud y dependiendo pues un poco del banco y de la rapidez que se presenta toda la documentación, puede tardar entre 4 semanas y 8 semanas, contemplando la etapa de solicitud, de estudio, de valoración, de tasación, de análisis, de documentación y además previo a la firma en notaría, todo ese tiempo aproximadamente es entre 4 y 8 semanas. ¿Vale? Depende del banco y de la agilidad que tengamos la documentación, pero aproximadamente es ese tiempo. То есть Juan Carlos говорит, что в среднем рассмотрение ипотеки, одобрение ипотеки занимает от 4 до 8 месяцев. Это у нас какие этапы мы проходим? Сначала анализ документов, затем одобрение банка, оценка недвижимости и подписание у нотариуса, то есть от 4 до 8 недель. Pero mejor antes de empezar a buscar y reservar alguna vivienda, mejor ya saber que El banco te aprueba la cuánto hipoteca. dinero te pueden dar. Correcto. A No, eso конечно, entramos nosotros, somos los analistas financieros, a hacer un preestudio de según tus ingresos, tu capacidad de pago, a ver cuánto es el importe máximo que te puede conceder el banco como financiación. Sabiendo el importe máximo como financiación, sabemos cuánto es el valor de la vivienda que puedes adquirir. Y entonces, pues ahí empezar a buscar, a mirar, o incluso ir a la par, ir buscando e ir solicitando la hipoteca. Y en cuanto tengamos aprobada la hipoteca con el banco, pues tener lista la vivienda que queremos para nosotros. это тоже важный момент, что когда вы начинаете подбирать уже недвижимость в ипотеку,
к этому моменту вы уже должны понимать, какую сумму может вам одобрить банк. И анализ ваших документов лучше сделать заранее. И заранее запросить предварительный расчет в банке на ту сумму, на которую вы можете рассчитывать. Чтобы не получилось так, что вы зарезервировали объект, заплатили резерв или уже АРАС, то есть залог, да, который вам не вернется в случае, если вам не одобрили ипотеку или в итоге ее не дали, чтобы вы не потеряли эти деньги, то есть лучше начинать процессы заранее. То есть изначально посмотреть ваши документы, да, понять, в какой банк лучше обращаться. Уже какой-то предварительный объект, да, чтобы у вас уже был для того, чтобы какая-то сумма предварительно у вас уже в голове была, да. То есть мы, например, мы делаем анализ заранее, после того, как смотрим ваши доходы, да, ваш первоначальный взнос, мы уже примерно понимаем, на какую сумму вы можете рассчитывать. И чтобы у нас было конкретное подтверждение этому, да, и чтобы было спокойнее резервировать уже какой-то объект без риска потерять ваш залог, да, мы заранее закидываем в банк информацию по недвижимости плюс-минус, которая вам подойдет по сумме. И имея уже предодобренную ипотеку, мы можем начинать искать недвижимость, реально, которая вам подойдет, то есть настоящий реальный объект, который вы будете покупать, уже имея предварительно одобренную ипотеку. И потом там, допустим, если сумма будет чуть меньше, то это, естественно, уже гарантированно вам банк ее даст. Чуть больше мы уже не смотрим, потому что мы уже понимаем, да, какой есть лимит у банка именно для вас, именно для вашей ситуации, какую сумму он может одобрить. То есть мы продумываем этот момент для того, чтобы вы не потеряли ваш залог в случае, если вдруг вам банк не даст ипотеку. Que estoy contando que antes hay que hacer análisis a ver, toda documentación que nosotros vamos a saber más o menos cuánto financiación puede dar banco. Podemos enseñar alguna nota simple de una vivienda parecida y ya teniendo ya respuesta que sí, que te vamos a dar tanto. Y hacer el proceso los 400. dos a la vez. Hacer el proceso los dos a la vez, buscar vivienda y hacer la solicitud de la hipoteca, aunque sea con otra nota simple. Y luego Antes de pagar hacer unas arras. barras o una señal o unas arras exactamente. Y cuando ya tengamos Porque aprobado, en este caso ya no perdemos arras, porque correcto, eso es correcto. importante. Eso puede ser, потому что залог это составляет 10% от стоимости недвижимости, и это может быть и 200, и 20, и 30, и 40 тысяч. То есть мы, конечно же, не хотим, чтобы вы эти деньги потеряли. Поэтому все продумывается заранее. Так, сейчас я посмотрю, какие у нас есть. Были вопросы Hay preguntas, ¿eh? Sí, voy a ver qué preguntas tenemos. Vale, ¿y cómo verlos? Por aquí. Vale, voy a intentar entrar. James. Ой, сколько вопросов. У меня здесь не видно в телефоне. Хорошо, начнем. Здравствуйте, Лариса, хорошо слышно. Здравствуйте, здравствуйте. Россия, Калининград, очень приятно. Видно и слышно. Россия, здравствуйте, видно и слышно. Все хорошо мне. Так, я очень рада, что вы все смогли услышать. Какая минимальная стоимость жилья должна быть, чтобы взять ипотеку? Que preguntan qué mínimo puede costar vivienda para conseguir hipoteca. Yo como sé que mínimo Experiencias que 50. tenemos 40, 50 mil, aún se ¿Es encuentra. financiación o precio de vivienda? Financiación. Por ejemplo, ING el mínimo es de 50.000 euros, pero hay algún otro banco que hay mínimo de 40.000 euros de financiación. Menos de eso no financian. Vale. То есть отвечаю на вопрос Елены. Минимальная сумма финансирования, например, в банке Инк,
это 50 тысяч евро, финансирование. То есть первоначальный взнос, например, у вас может быть 10 тысяч, да, и 50 тысяч вам дает банк, минимум. То есть меньше этого он не даст. Это уже не ипотека, это уже кредит, да. И есть банки, которые рассматривают и 40 тысяч евро, то есть минимум 40 тысяч евро. Но если мы говорим про ИНК, это 50 тысяч финансирования. 30% от чистого дохода или до уплаты налогов. 30% que tienen que tener de pago mensual, ¿no? 30% de todos los ingresos, eso hablamos de ganancia limpia, ¿no? Después de pagar todos los impuestos. El 30% no te De pago que pagan mensual, ¿sí? Tiene que Ah, ser, de sí, la cuota, de la sí. cuota. Sí, exactamente. Sobre sus ingresos netos demostrables, un máximo de un 30% la cuota. La ¿De cuota no netos o brutos? ¿Después de pagar todos los impuestos o netos, netos, siempre, siempre después de pagar todos los impuestos, después de netos. pagar todos los impuestos? То есть 30% должно быть уже после уплаты налогов, то есть чистой прибыли, да, 30% от чистой прибыли. То есть если вы получаете чистой прибыли после всей уплаты всех налогов 3000 евро, то вы можете запрашивать ипотеку с ежемесячным платежом в 1000 евро. Ujú. Алекс, влияет ли сумма ипотеки на условия? Например, брать 40% стоимости жилья или 50% стоимости жилья? Vale, y condiciones del banco. Por ejemplo, si yo tengo primer pago 40 o 50%, voy a tener mejores condiciones que por ejemplo, teniendo 10% o 20%. Es posible, o sea, no por el hecho de tener el 40 o 50% aportado, pero sí es posible si solicitas menos financiación. Si tú entregas un 40 o un 50% del valor de compra, necesitas menos financiación. Si necesitas menos financiación, puedes acortar el plazo de financiación. Es decir, jugando menos financiación, menos plazo. A menos financiación y menos plazo, las condiciones son mejores. Ujú. Ya que si nos vamos a más importe, una hipoteca superior a 100.000, 150.000 euros, a 35 o 40 años, las condiciones son más costosas. Pero si pedimos menos dinero a menos años, es más ventaja. То есть, отвечая на этот вопрос, если у вас, например, уже есть не 10%, а 40 или 50% на первоначальный взнос, таким образом вам нужно меньшую сумму запрашивать в банке. Это всегда лучше для банка, да, безопаснее. В этом случае вы можете, ну, вы или мы, да, можем поиграть с количеством лет. Например, не на 30-35 лет запрашивать ипотеку, а запрашивать там на 15, на 20 лет. И тогда будут более выгодные условия. В этом случае, да. То есть нужно смотреть и делать предварительный расчет, но это, да, это реальнее взять ипотеку, если у вас есть больше первоначальный взнос, и реальнее выбрать более выгодные условия для вас. Людмила, до какого возраста дают ипотеку и насколько обычно? Dime, ¿hasta qué año puedes conseguir hipoteca? Hasta que tengas 75 años. 75. Hasta До 75 años. O la financiación, hay algunos bancos que ofrecen de 35 o 40, de 45 años de financiación. Eso no debe superar tu edad de 75 años. Por То есть ejemplo, ипотека, un segundo voy a traducir porque olvido. То есть ипотеку дают до 75 лет. То есть если, например, вам сейчас 30, то могут дать и на 45 лет ипотеку. То есть, но главное, чтобы окончание выплаты ипотеки, на окончании выплаты ипотеки вам было не больше 75 лет. Pues entonces, ¿hasta 45 años podemos pedir? no, puedes pedir hasta que tengas 60 años, ¿vale? Porque también hay unos bancos que tienen un importe mínimo de plazo de financiación, que es 15 años. Entonces, tú puedes tener hasta 60 años y pedir una hipoteca máximo hasta 15 años. Siempre los 75 años sí es en norma general con todos los bancos. Más de 75 años no debe superar. Entonces, se puede decir que tu edad máxima para solicitar una hipoteca es 60 años.
porque el importe mínimo de financiación son Минимум 15. Ujú. 15 años. То есть Exacto. ипотеку, минимальный срок, на который выдают ипотеку, это 15 лет. То есть вы и в 60 лет можете запрашивать ипотеку на 15 лет. Надеюсь, что понятно объяснимо. Если нет, то э, пишите, спрашивайте еще. Так, Юлия, какой период действительно одобрения из banca? ¿Y cuánto tiempo, en cuánto tiempo caduca, por ejemplo, si a nosotros banco ha dicho que puedes conseguir hipoteca, financiación 200.000? ¿Y cuánto tiempo tienes para encontrar ya piso o casa y comprarla? 2 meses. 2 Tienes el meses. plazo de 2 meses. Pero estamos hablando en el plazo o en la etapa de que ya tienes aprobada definitivamente la hipoteca, después de aprobar la Sí. documentación y después de aprobar la tasación. Si ya tienes todo eso aprobado, el banco te pide que firmes la FEIN, que es la Ujú. ficha europea normalizada, y desde ahí tienes 2 meses de plazo para firmar. 2 meses. Ujú. Eso después de firmar FEIM. Sí, después de firmar FEIN. Y si Y hacemos, si no firmas FEIN, te dan de plazo, te pueden dar de plazo máximo hasta 3 meses. Pero si te pasas del mes, te van a pedir que actualices documentación. vale, claro, ¿Vale? claro. Pero ya firmada la FEIN, tú ya no tienes que presentar más documentación. Tú Ujú. ya has aportado renta, vida laboral, nóminas, etcétera, pero tú ya has firmado FEIN. Por eso, desde la Y FEIN tienes te dos dan meses, 2 meses, para. pero de ahí ya no presentas más documentación. Vale, explico. То есть после того, как банк рассмотрел ваши документы и предодобрил ипотеку, у вас есть примерно 3 месяца. Но после того, как вам уже одобрили ипотеку, сделали оценку недвижимости, и вы уже подписали документ, самый главный ипотечный документ перед тем, как выйти на подписание сделки у нотариуса, ФЕЙМ называется. После того, как вы подписали этот документ, у вас есть 2 месяца на подписание сделки купли-продажи. Но тут надо понимать, что до того, как вы нашли реальную недвижимость, у вас уже есть предварительное там предодобрение банка, но, например, прошел месяц, и вы не перешли к следующему этапу, у вас каждый месяц будут запрашивать новые документы, то есть актуальную информацию, то есть нужно будет обновлять. Вот. Но после того, как вы подписали уже ФЕЙМ, но это уже когда вы нашли недвижимость, которую реально хотите купить, там уже сделали тассасьон, то есть оценку, и вы подписали этот документ, с вас ничего не требуют, и у вас есть 2 месяца на подписание сделки. Денис, можно ли вначале узнать одобренную банком сумму, а потом подбирать недвижимость? Вот про то, что я говорила как раз недавно. Мы вообще всем рекомендуем так делать, да, чтобы... Но предварительно мы анализируем документы, и мы уже предварительно видим, на какую сумму вы можете рассчитывать. И мы можем отправить в банк, ну, если вы работаете с нами, то есть мы подбираем с вами вместе недвижимость, то мы можем уже в банк отправить предварительный контракт резерва и нота симпли на недвижимость за похожую стоимость, которую вам могут одобрить, чтобы у нас уже было одобрение, чтобы мы точно уже понимали, что эту сумму вам точно дадут. И как только у нас получается мы получаем это одобрение от банка, мы начинаем искать недвижимость, ну, либо мы параллельно ищем недвижимость, которая точно подходит вам, которую вы точно будете покупать. То есть есть у нас такие моменты, где мы можем немножечко поиграть с банком, да, чтобы обезопасить вас, чтобы вы не потеряли залог за реально оплаченный залог за недвижимость, которую хотите купить. То есть заранее лучше узнать и иметь документ о той сумме, которую банк точно вам даст. Степан, существует ли значительная разница в условиях получения ипотеки в разных регионах Испании? Если есть какие-то рекомендации? Но, честно говоря, вообще даже с одними и теми же банками в разных офисах, да, можно столкнуться с такими менеджерами, которые, ну, там, не очень гибкие, да, или не очень хорошо знают свою работу. Ну, скорее всего, наверняка многие с этим сталкивались. Поэтому мы работаем с определенными банками, с определенными офисами, с определенными директорами, которые адекватные и которые
знают, как нужно работать, делают свою работу корректно, хорошо, и мы спокойны, да, работать с ними. Я не могу сейчас порекомендовать, например, какой-то банк, например, на севере Испании, да, куда вы можете обратиться и где будут там, лучшие условия. И вообще, на самом деле, все равно, в каком городе вы запрашиваете ипотеку. Вы можете купить недвижимость в любом городе, например, сейчас уточню на всякий случай, Juan Carlos, dime por favor si pueden pedir, por ejemplo, hipoteca en Alicante, pero vivienda tienen en el norte de España o en Barcelona. Eso no pasa nada, ¿no? Que igual, ¿no? Puedes pedir en cualquier banco, porque En me cualquier parte. preguntan. Cualquier parte pueden pedir de España, sea en Barcelona, en Navarra, en Alicante, en cualquier parte pueden pedir la hipoteca. Que podemos abrir la cuenta aquí en Alicante, controlar desde aquí, pero vivienda que quieran comprar puede estar en cualquier parte de Comprar, España, ¿verdad? claro, al ser nómadas digitales pueden tener su residencia en cualquier banco, en cualquier ciudad, perdón. El banco pues le concede desde aquí la hipoteca y te pueden comprar en cualquier parte de España. То есть мы хотим сказать, что вы можете открыть счет в банке, например, в Аликанте, в том банке, с которым вам комфортно работать, да, и где работают адекватные сотрудники, а недвижимость приобретать в любой части Испании. То есть хоть в Барселоне, хоть на севере, это не имеет никакого значения, если вам одобрили ипотеку в Аликанте, а вы купили недвижимость в другом городе Испании. Ирина, получается, если тебе 55 лет, то ипотеку максимум на 20 лет. Все верно, до 75 лет можно рассматривать ипотеку. На старое жилье дают ипотеку? Есть ограничения по году постройки? Я в Телеграм задавала вопрос, если гражданка... Ага. Да, я видела ваш вопрос, сейчас ответим. Si pueden dar hipoteca para vivienda de segunda mano, y si hay algún límite de años de construcción. Sí, se da vivienda de segunda mano, sí, no hay un límite de año de construcción. Mientras esté la vivienda en condiciones, se puede financiar. Por eso la segunda etapa es la tasación. La tasación o el inspector que va a hacer la tasación, pues valora todo eso y da un valor del mercado real de la vivienda. Y entonces es la segunda etapa de la hipoteca donde el banco valora y termina de aprobar el préstamo. То есть банки без проблем дают ипотеку на вторичное жилье, неважно какого оно года постройки, но следующий этап после того, как рассмотрели ваши документы и уже определили, какую сумму примерно могут вам дать, следующий этап – это оценка недвижимости. И вот это вот здесь важно, да, чтобы была недвижимость оценена, чтобы она была в состоянии пригодном для жизни, да, и она была оценена корректно, то есть чтобы не было разногласий между той суммой, которую вам одобрили, и той суммой, в которую эту недвижимость оценили. Соответственно, если недвижимость старая там, или, не знаю, там, мы никогда не сталкивались, потому что в Аликанте, например, да и вообще по Испании очень много недвижимости старого фонда, но весь старый фонд каждые 50 лет проходит техническую проверку всех коммуникаций, каркаса зданий и всего-всего, и у всех есть сертификаты прохождения этой проверки технической. Это городская такая проверка. И если вот этого сертификата нет, то я вообще вам не рекомендую покупать такое жилье. Оно, скорее всего, непригодное для жизни. Вот, то есть тут уже надо смотреть логически. И в Телеграм, да, вы мне задавали вопрос, если гражданин Казахстана, есть ВНЖ во Франции, работа во Франции, дадут ли ипотеку. Una Irina me pregunta si tiene nacionalidad de Kazajistán y tiene residencia en Francia y trabaja en Francia, puede conseguir hipoteca o no. Eso de que hemos hablado antes, ¿no? De residente de otros países europeos, ¿no? Exactamente, residentes de otros países europeos, pero lo que pasa es que los bancos aquí lo van a considerar como no residentes. Claro. Entonces, como no residentes, sabes que llegamos a un límite máximo de financiación, pero sí se puede hacer, sí se puede hacer. Да, Ирина, вы можете запрашивать ипотеку в Испании со своим казахским паспортом и резиденцией ВНЖ французским, и зарабатывая во Франции
в евро, вам могут дать ипотеку, но как не резиденту Испании. Соответственно, это 30-40% первоначального взноса у вас должно быть плюс 13% плюс-минус на налоги, оформление, страховки. Так, ставка Euribor. Что это? Как сильно она меняется и как она влияет на процент ипотеки? Están preguntando de Euribor. ¿Qué es eso y cómo afecta a pagos de hipoteca? El Euribor es el tipo de interés que es referenciador sobre los préstamos hipotecarios. Todos los países de la Unión Europea tienen ese tipo de interés Euribor como referencia para calcular las cuotas de las hipotecas, ¿vale? Por eso es importante tener una referencia o conocimiento del Euribor porque no es fijo, es variable, ¿vale? El Euribor depende de muchos factores, depende pues de la economía dentro de la Unión, depende de factores externos que afectan a la Unión, como una guerra, por ejemplo, o crisis petrolera, por ejemplo, pues el Euribor pues tiende a subir. No son subidas extremas, son paulativas, son poco a poco. Igualmente puede bajar también si la economía es estable, si situación en Europa no es difícil, pues tiende a bajar. Pero el Euribor es el tipo de interés que marca como referencia para las cuotas de las hipotecas. Me extendí un poco. Sí, vale, es un poquito complicado. Euribor, как здесь говорят в Испании, это интерес банка, да, который зависит от многих параметров, да, от экономической ситуации в Европе, в мире вообще, да, то есть он такой плавающий. И невозможно предугадать, каким он будет. Поэтому у нас банки обычно предлагают несколько типов ипотек. Есть с фиксированным процентом, есть фиксированный процент, допустим, на 5 лет, а дальше уже в зависимости от вот этого плавающего коэффициента. И есть, когда полностью зависит от этого коэффициента. То есть где-то может быть выгодно, где-то невыгодно. Это такой определенный риск, потому что никто не может предугадать, какая будет ситуация в мире, в стране, в Европе, и поднимется ли ваша процентная ставка или она понизится. Por eso digo que cuando banco te va a aprobar hipoteca, te va a dar para elegir 3 tipos de intereses, ¿no? Uno es fijo, luego una parte es fijo y luego ya depende de Euribor, y tercera que depende de Euribor. Y tú puedes jugar un poquito con esto, pero no sabes dónde... Ir cambiando. La variable es la variable mixta y fija. La variable normalmente son plazos más reducidos, 1 o 3 años, y la mixta son para periodos más largos y más extensos. Para así un poco pues esperar a cómo va el Euribor. Si pasan esos plazos, pues ver si sube o baja y ya tomar una decisión. Sí, vale. То есть несколько вариантов есть на выбор для вашей ипотеки. От этого будет зависеть ежемесячный платеж. И, как правило, мы делаем, например, для клиентов на выбор 3 варианта ставок ипотечных, и где они могут увидеть уже конкретный платеж. То есть мы с вами сейчас можем долго разговаривать про то, какой там процент и так далее, но гораздо удобнее, когда мы предоставляем уже информацию, когда вы видите, сколько в евро вы должны будете платить в месяц. Поэтому, если вам действительно интересна ипотека, вы можете написать мне в личные сообщения слово «ипотека». Я пришлю вам небольшую анкету, по которой мы сможем посмотреть и предоставить вам информацию, можете ли вы вообще рассчитывать на ипотеку в Испании, дать вам какие-то рекомендации. 3 человека первых, которые досмотрят до конца этот эфир и напишут первыми, мы проведем консультацию бесплатную по вашему конкретному случаю. И уже более детально, более конкретно сможем вам подсказать, какие у вас будут платежи, на какую сумму вы можете рассчитывать и так далее. Каким образом можно перевести деньги из РФ на первоначальный взнос и как банки относятся к заемщикам из РФ? Спасибо. Искандер. Как мы уже сказали, что просто зарабатывать в рублях в Российской Федерации, это с этими вводными ипотеку не получить. Но если у вас есть аутонома, то есть вы зарегистрированы как индивидуальный предприниматель в Испании,
и получаете деньги в России, но платите налоги в Испании и декларируете свои доходы в Испании, тогда, да, можно запрашивать ипотеку через год, минимум через год после открытия ИП здесь. А на первоначальный взнос деньги можно перевести из любого банка, который до сих пор работает со Свифтом. Это Казахстан, например, Армения и так далее. То есть тут есть варианты, тут зависит от того, где вам проще открыть счет. То есть в каком-то банке в стране, куда вы можете без проблем перевести из России деньги, а оттуда вы можете перевести на ваш счет в Испании. Если вы переводите со своего счета на свой счет, то и деньги подтверждены, откуда они у вас взялись, то есть вы можете доказать, что это ваше накопление, либо там продажа недвижимости в России, то проблем с переводом быть не должно. Да, получается, у нас появляется дополнительный банк, да, потому что из России невозможно перевести свифтом, но сложно, но сделать можно все это. Можно ли купить квартиру, не имея ВНЖ или ПМЖ? Мы как раз на эту тему говорили, что да, можно. Какие еще есть дополнительные расходы при получении ипотеки? ¿Qué más tienen que pagar cuando piden hipoteca? Eso, seguro, ¿no? Tasación, etcétera. Seguro, la tasación en la segunda etapa, la tasación está alrededor de unos 400 euros. Más o menos. Y, sí, y antes de la firma, la contratación de los seguros. El seguro de hogar, que aquí en España es obligatorio tener el seguro de hogar, más que nada por afecciones de la vivienda o tener una protección en caso de que tu vecino o el de arriba o el del lado pues tenga un problema, pues el seguro esté ahí para respaldarte. Y los seguros de vida. Nosotros siempre aconsejamos el seguro de vida, es muy importante porque aquí puede pasar cualquier cosa. El seguro de vida es exclusivamente para la hipoteca. En caso de nos llegase a pasar algo, sea un fallecimiento o una incapacidad total, que no podamos trabajar y no podamos hacer frente a la hipoteca, el seguro se haría cargo en su totalidad, ¿vale? Del valor pendiente a la hipoteca. Por eso es importante también tener un seguro de vida. Дополнительные расходы, то есть это будет оценка недвижимости, примерно 400 евро составляет стоимость оценки. Нужно будет оформить страхование жилья. Это, ну, вообще, в принципе, обязательная история в Испании, потому что как минимум нужно застраховать жилье, что если по вашей причине вдруг что-то произошло там в квартире соседа, например, вы его затопили, чтобы вы не платили за ремонт его квартиры. Вот. И это обязательная история, очень сильно помогает страхование жилья в Испании. Тем более, если мы говорим про вторичку, и это, как правило, уже не... Ну, если это не новая недвижимость, хотя и с новой недвижимостью, только что построенной, может все что угодно произойти. Вот, страхование жилья и страхование жизни. Это тоже рекомендуемый момент. И это всегда плюс к одобрению ипотеки, что вы купите у банка страхование жилья и страхование жизни. Хотя бы на первый год. Потом вы можете отказаться от этого там, или оформить себе другую страховку, не банковскую, да, но это всегда дополнительный плюс, что вы покупаете какой-то дополнительный продукт банка. Но если, проще говоря, да, то к стоимости недвижимости вы должны прибавлять примерно 13%. 10%, ну, в зависимости от того, где покупаете недвижимость. Например, в регионе Мурсия 8% всего налог составляет на передачу прав собственности. В регионе Валенсия, Барселона 10%. Если вам меньше 35 лет, то всего 6% налог составляет, да, от стоимости недвижимости. Ну, будем рассматривать регион Валенсия, Барселона, например. 10% это закладываете на налог, и примерно 3% это на оценку, страховки, комиссии банка. Плюс нужно будет заплатить у нотариуса порядка 1000 евро плюс-минус в зависимости от стоимости недвижимости. И регистрация недвижимости на ваше имя. Это примерно 400 евро. Тоже в зависимости от того, где покупаете и за какую сумму покупаете недвижимость. Но чтобы вам было проще считать, стоимость недвижимости плюс примерно 13-14% на все оформления. Так, это я опять объясню по поводу дополнительных расходов.
Юлия, есть ли какие-то подводные камни при покупке новостройки? Я имею в виду затягивание срока строительства или плохая инфраструктура. Понятно, что при покупке новостройки, кстати говоря, мы вот не затронули эту тему, но новостройка в ипотеку тоже реально. То есть, например, если у вас ВНЖ цифрового кочевника, вы недавно только открыли автоному, зарегистрировались здесь как индивидуальный предприниматель и только что начали платить налоги, но вы хотите купить недвижимость сейчас, например, ну, вам интересна новостройка. Новостройка строится в Испании примерно 1,5-2 года, в зависимости от объекта, да. И вы можете сейчас зарезервировать эту недвижимость, оплатить резерв, оплатить до там, 40% в течение, ну, в зависимости от застройщика, разные условия, но, как правило, это 30-40% оплатить в течение первых 4-6 месяцев. И уже под момент окончания строительства за 3 месяца до подписания контракта купли-продажи, то есть за 3 месяца подписания у нотариуса сделки, вы можете запросить ипотеку. Estoy contando de cómo pueden comprar obra nueva y también pedir hipoteca 3 meses antes de firmar contrato de notaría. Sí, lo pueden hacer sin ningún problema. La compra de 3 meses antes se firma antes de la compra de la vivienda, de la obra nueva. За 3 месяца до того, как вы Hasta tres подпишете meses, сделку у sí. нотариуса, можете запрашивать ипотеку. Но это, мне кажется, тема для отдельного эфира. У нас уже прошло больше часа. Я вижу, что вопрос ипотеки интересен, и у нас еще очень много вопросов и здесь, и в Телеграме. Я думаю, что мы на них ответим, я отвечу на них в личные сообщения. Если вы запишетесь на консультацию, мы с вами разберем с каждым вопрос индивидуально. Консультации есть как бесплатные, так и платные. Бесплатная консультация коротенькая, 20-минутная, на которой в целом можно посмотреть, допустим, ответить на ваш вопрос, возможно или невозможно. И платная консультация часовая, где мы прям с вами подготовимся, продумаем стратегию, и вы уйдете с готовым планом, например, как купить квартиру, либо как запросить ипотеку, и какие шаги нужно сделать, и какие документы необходимы. То есть есть варианты такие. Вы можете писать мне в личные сообщения, и мы уже пообщаемся, ответим на ваши вопросы и запишем вас на консультацию, если вы готовы на консультацию. Также вы можете написать мне слово «ипотека», если вам конкретно интересна ипотека. И я вам отправлю короткую анкету. Вместе с Хуан Карлосом мы посмотрим, сделаем предварительный анализ вашей ситуации. И после этого сможем сказать, есть ли реальные шансы получить ипотеку, на какую сумму можно рассчитывать и какие банки, в какие банки лучше подать заявку. Мы, конечно, возьмем ограниченное количество заявок, потому что каждую ситуацию нужно разбирать индивидуально, но при этом у вас остается шанс записаться на консультацию, подробную консультацию, предварительно отправите мне документы ваши, и на консультации мы уже разберем по полочкам, разложим вашу ситуацию и как вам лучше дальше действовать. Пишите ипотека, буду вам отправлять анкеты. Muchísimas gracias, Juan Carlos. Ya ha pasado más que 1 hora, nunca hemos hecho Directo. conferencias tan largas, pero hay un montón de preguntas todavía, pero he dicho a nuestros seguidores que pueden escribirme palabra hipoteca y así vamos a enviar varias preguntas para ver qué podemos hacer en su situación y dar algunas Sí, recomendaciones. Y vamos también respondiendo. si también pueden apuntarse a consulta y así vamos a hablar con más detalles, ¿no? Es importante que se apunten a la consulta, sí. Y así, con cada caso es un mundo y con cada caso, pues explicar en detalle mejor. Todo es индивидуально. То есть каждый случай индивидуален, и, конечно, ну, мы не можем сейчас разобрать каждого клиента и каждую ситуацию подробно, поэтому лучше это сделать на консультации. Muchísimas Ok. gracias y gracias por tu tiempo y por el sábado que tenías que descansar, pero estás aquí con No nosotros. pasa nada, no pasa Y nada, encantado, encantado. Y ojalá pues sean muchas más charlas de esta y poder ayudar a las personas a aclarar y resolver sus dudas. Хуан Карлос с удовольствием поучаствовал в прямом эфире и ответил на ваши вопросы и говорит, что
Если необходимо, мы еще раз можем собраться, может быть, ответить еще на какие